Слава Богу, дорогая церковь, слава Богу, братья и сестры, будем начинать наше собрание. Бог благ, и Он среди нас. Аминь. Слава Богу. И просто давайте мы будем молиться, начнем просто искать лица Господа. Аминь. И аллилуйя, Господь Иисус. Мы благодарим Тебя, мы прославляем Твое имя. Мы прославляем Тебя, Царь царей, мы прославляем Тебя, Бог богов. Мы превозносим Тебя. Святой Бог, мы превозносим имя Твое святое на этом месте. Господи Боже, мы превозносим Тебя. Ты добр, Ты благ и Ты прекрасен. Нет подобного Тебе, драгоценный Бог. Нет подобного Тебе, Иисус. Нет подобного Тебе, Спаситель. Мы нуждаемся в Тебе. Мы нуждаемся, Господь Бог, в Твоем прикосновении. Мы нуждаемся, Господи Боже, в присутствии Твоем. Мы нуждаемся сегодня, Господи Боже, в Твоем Слове. Мы нуждаемся, Господь, в Слове Твоем, Господь. Nous avons besoin de ta parole, Seigneur. Мы нуждаемся в Твоем Слове. Nous avons besoin de ta parole. Слово Твое есть жизнь. Ta parole est vie. Слово Твое есть суть Духа и жизни. Ta parole est la nature de l'esprit et de l'âme. Merci. Превозносим Тебя. Nous t'élevons. Превозносим имя Твое, Господь Иисус. Nous élevons ton nom, Seigneur Jésus. И мы стоим на этом месте. Et nous sommes dans cet endroit debout. Мы смиряемся. Et nous nous mettons devant toi. Мы смиряемся пред Твоим лицом. Nous nous humilions devant ta face. И мы говорим, Иисус, Et nous te disons, Jésus, наполняй нас Своим Духом Святым. remplis-nous au travers de ton Esprit Saint. Наполняй нас Своим естеством. Remplis-nous de ta présence. Наполняй нас. Remplis-nous, Esprit Saint. Наполняй нас. Remplis-nous. Господь, мы отдаемся полностью Тебе. Seigneur, nous nous remettons entièrement à toi. Мы хотим услышать Твое Слово. Nous voulons entendre ta parole. Но прежде, Господь, мы хотим воздать Тебе хвалу и честь. Avant cela, nous voulons t'adorer et te rendre grâce. Мы хотим воздать Тебе благодарение, Господь. Nous voulons t'élever nos actions de grâce. Господи, Seigneur, Ты благ. tu es bon. Нет подобного Тебе. Personne n'est comparable à toi. Ты умирал на кресте ради нас. Tu es mort sur la croix à cause de nous. Ты отдал свою жизнь ради нас. Tu as donné ta vie à cause de nous. И сегодня Et aujourd'hui, мы можем стоять nous pouvons nous mettre debout, очищенные, laver, оправданные, justifier, помилованные pardonner из-за Твоей крови. par ton sang. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Боже, мы благословляем наш город. Seigneur, nous bénissons notre ville. Мы благословляем город Божий, в котором мы находимся. Nous bénissons la ville dans laquelle nous nous trouvons. Мы благословляем, Боже, эту провинцию и эту страну. Nous bénissons cette province et ce pays. Мы благословляем, Боже, власть во имя Иисуса Христа. Nous bénissons tous ceux qui occupent les positions dans ce pays. Боже, чтобы Ты касался их сердца, чтобы они принимали верные законы. Seigneur, que tu touches leur cœur, qu'ils puissent adopter des lois qui sont vraies. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы благословляем их Nous les bénissons. для того, чтобы нам провести жизнь тихую и безмятежную. Et pour que nous puissions avoir une vie tranquille et servir le Seigneur. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Ты здесь. Tu es parmi nous. И мы также благословляем людей, Господь. Et nous bénissons également Каждого человека в нашем городе. Каждого человека, Боже, мы благословляем именем Твоим и силой Твоею. Господь Иисус, благословляем каждую поместную церковь, каждого служителя, каждого пастора, каждого христианина. chaque chrétien, chaque pasteur. Господь, мы благословляем, Боже, пусть приходит пробуждение в каждой церкви. Seigneur, nous bénissons que le réveil vienne dans chaque église. Пусть люди спасаются. Que les gens soient sauvés.
Пусть жизнь людей меняется. Que la vie des gens change. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Мы Jésus-Christ. провозглашаем Иисус, Ты Господь в этом городе. Nous déclarons que Jésus, tu es le Seigneur dans cette ville. Мы провозглашаем Иисус, Ты Господин в этой стране. Nous déclarons que Jésus, tu es le Seigneur dans ce pays. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, И Seigneur. всякое колено, Et tout genou, всякое колено et tout genou, преклонится перед Твоим именем. fléchir devant ton nom. Боже, всякое колено в этом городе, Seigneur, chaque genou dans ce pays, dans cette ville, всякое колено, Боже, в этой провинции, et chaque genou dans cette province преклонилось перед Твоим именем. doit fléchir devant ton nom. Пусть всякое колено преклонится. Et que chaque genou fléchisse. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Ты имеешь всю власть. Tu as toute l'autorité. Вся полнота власти в Тебе, Господь. Tu as toute la profondeur de l'autorité. И мы говорим, Господи, Et nous disons, Seigneur, мы не стыдимся Тобою. nous n'avons pas honte de toi. Мы не стыдимся, Боже, не только назвать, но быть Твоими детьми, Отец. Nous n'avons pas honte d'être appelés tes enfants, mais du bien d'être tes enfants. Наоборот, Господь Бог, Oui, Seigneur. мы хвалимся тем, что мы знаем Тебя. Bien au contraire, nous sommes fiers du fait que nous te connaissons. Мы хвалимся тем, что мы Твои дети, Nous Отец. sommes fiers d'être appelés tes enfants. Мы хвалимся тем, что мы знаем имя Твое. Ты наш Спаситель и Ты наш Господь. Nous sommes fiers parce que nous connaissons ton nom. Tu es notre Sauveur et tu es notre Seigneur. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. О, спасибо Тебе. Oh, merci. Мы благословляем друг друга Nous сегодня. bénissons les uns les autres. Те, которые с нами Ceux сейчас, qui sont avec nous maintenant и те, Боже, которые уехали et ceux qui sont partis en по voyage разным местам, dans différents те, endroits. которые здесь в городе, но отсутствуют. Ceux qui sont dans la ville mais qui sont absents. Господь, мы благословляем каждого именем Твоим, силой Твоей и безопасностью Твоей, Господь. Seigneur, nous bénissons chacun par ton nom et ta puissance. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Боже, благослови нас сегодня. Seigneur, bénis-nous aujourd'hui. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Благословлю Тебя, я в земле изобилия, где течет благодать Твоя. Благословлю Тебя, Иисус. Благословлю Тебя и в пустынной сухой земле, даже если я в тесноте, благословлю Тебя. За Твои благословения воздам хвалу. Даже если тьма наступит, все равно скажу: будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, будь благословен, великий Бог. Будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, будь благословен, великий Бог. Благословлю Тебя, когда свет солнца надо мной, когда в мире царит покой. Благословлю Тебя. Благословлю Тебя на пути, где страдания, когда боль и испытания. Благословлю Тебя. За Твои благословения воздам хвалу. И когда я в сокрушении, все равно скажу: будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, будь благословен, великий Бог. Будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, будь
Будь благословен, великий Бог. Мы благословляем Твое святое имя, Бог, потому что Ты благ. Ты благ, Господь. Ты всегда благ. Ты милующий, Господь. В радости в мире и во зле выбираю я благословлять Тебя. В радости, в беде, в мире и во зле выбираю я благословлять Тебя. В радости, в беде, в мире и во зле выбираю я благословлять Тебя. Будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, будь благословен, великий Бог. Будь благословен, мой Господь, будь благословен. Будь благословен, мой Господь, будь благословен, великий Бог. Béni soit le nom du Seigneur, béni soit le nom. Béni soit le nom du Seigneur, béni soit le glorieux nom. Béni soit le nom du Seigneur, béni soit le nom. Béni soit le nom du Seigneur, béni soit ton glorieux nom. Слава Богу. Иисус Gloire à Dieu. Господь. Jésus est Seigneur. И буду делиться Словом Божьим. Et je vais partager la parole de Dieu. Название моей темы сегодня Le thème de ma prédication aujourd'hui, «Ты пророк своей судьбы». tu es le prophète de ta destinée. Ты пророк своей судьбы. Tu es le prophète de ta destinée. То, о чем я буду говорить сегодня, Ce de quoi je vais partager буду aujourd'hui, перекликаться с тем, что я говорил в прошлый раз. ça va être en communication avec ce que j'avais partagé la fois passée. И на самом деле сегодня я планировал говорить на такую тему о том, что мы новое творение. J'avais planifié aujourd'hui parler du thème que nous sommes une nouvelle créature. Но уже с пятницу я понял, что я не буду на эту тему говорить, я буду именно на эту тему, которую сегодня я сейчас говорю. Et déjà vendredi, j'ai compris que je n'allais pas prêcher le thème que j'avais préparé, mais plutôt celui que je vous prêche aujourd'hui. Потому что как бы Бог напомнил мне, чтобы я снова вернулся к тому, что я в воскресенье говорил немножко. Parce que le Seigneur m'a demandé de revenir à ce que j'avais déjà partagé le dimanche passé. И название сегодня, как я сказал, «Ты пророк своей судьбы». Le thème, comme je l'ai dit aujourd'hui, tu es le prophète de ta destinée. И первое место, которое мы откроем с вами, Экклесиаст 3:1. Le premier passage biblique que nous allons ouvrir, c'est le livre d'Ecclésiaste, le chapitre 3, le verset 1. Экклесиаст 3:1. Ecclésiaste, le chapitre 3, le verset 1. И написано такие слова здесь. Il est écrit: «Всему свое время, и время всякой вещи под небом». il y a un temps pour tout, un temps pour toutes choses sous les cieux. Всему свое время. Il y a un temps pour tout. Всему свое время. Il y a un temps pour tout. И написано, и время всякой вещи под небом. Il est écrit: et un temps pour toutes choses sous les cieux. Знаете, вы нужно понимать одно. Время всякой вещи под небом. Vous savez, vous devez comprendre une chose, un temps pour toutes choses sous les cieux. И там потом, как его, Соломон продолжает, то есть есть время, как сказать, наслаждать, время вырывать, время жить, время умереть, время насадить, время строить, время разрушать и так далее. Et par la suite, quand nous lisons, il y a Salomon qui continue pour dire qu'il y a le temps de toutes choses, le temps de s'aimer, de récolter, de vivre, etc. То есть всему свое время. Смотрите, написано, что под небом. Et vous savez, il est écrit, il y a un temps pour toutes choses, et il est écrit sous les cieux. Значит, мы должны понимать одно, что всему в свое время. И время всякой вещи под небом. Et nous devons comprendre qu'il y a un temps pour toutes choses, et le temps pour toutes choses sous les cieux. Значит, Ça veut dire,
над небом, или над небесами есть понятие вечности. Но все, что под небом находится, имеет временное ограничение. Ça veut dire qu'au-dessus des cieux, il y a la compréhension de l'éternité. Mais tout ce qui se passe en dessous des cieux a un certain temps qui est défini. Под небом нету ничего вечного. Sous les cieux, rien n'est éternel. Но над небом, то есть, как сказать, на небесах, там Au-dessus. понятие вечности есть. Au-dessus des cieux, c'est-à-dire dans les cieux, il y a la compréhension de l'éternité. Это все пришло после грехопадения. Et tout cela est arrivé après le péché originel. Особенно, когда мы смотрим на человека, как на личность, Surtout quand nous regardons à une personne comme une Библия personnalité. говорит, что вместе с грехом пришла также и смерть, пришла в этот мир. La Bible déclare avec le péché est venue également la mort dans ce monde. Поэтому нам нужно правильно понимать то, что Бог хочет нам сегодня сказать. Voilà pourquoi il est très important que nous comprenions ce que le Seigneur veut nous dire. Смерть пришла. La mort est venue. И в Экклесиаст 9:10 написано такие слова. Et dans le livre d'Ecclésiaste, le chapitre 9, le verset 10, il est écrit: Написано такие слова. Все, что может рука твоя делать, по силам делай, потому что в могиле, куда ты пойдешь, нету ни работы, ни размышления, ни знания, ни мудрости. Et il est écrit: tout ce que ta main trouve à faire avec ta force, fais-le. Car il n'y a ni œuvre, ni pensée, ni science là où tu vas aller si tu es décédé. Значит, Библия говорит другими словами, что мы, как люди, имеем жизнь от Бога, и мы имеем определенные ограничения какого-то отрезок жизни, который Бог наделил нам, каждому. Et cela veut dire que par rapport à la Bible, le Seigneur nous a donné une vie et il nous a donné un certain temps pour lequel nous pouvons vivre la vie qu'il nous a donnée. Конечно, если Иисус раньше не вернется. Bien sûr que si Jésus ne revient pas avant cela. Аминь. Amen. Поэтому все, что ты можешь сделать, Voilà pourquoi tout ce que tu peux accomplir, нужно делать каждый день. tu dois le faire chaque jour. Потому что ты не знаешь, Parce que tu ne sais pas как это может произойти, quand ça peut что arriver. может произойти. Qu'est-ce qui peut arriver? Поэтому по силам делай. Voilà pourquoi tout ce qui est à ta force, fais-le. Все идет в одно место. Экклесиаст 3:20 написано. Tout va dans un seul endroit. Là où c'est écrit Ecclésiaste, le chapitre 3, le verset 20. Написано, все идет в одно место. Все произошло из праха, и все возвратится в прах. Et il est écrit que tout va dans un même lieu, tout a été fait de la poussière et tout retourne à la poussière. Поэтому все, что ты можешь, пока есть дыхание, Voilà pourquoi tout ce que tu peux faire pendant que tu as le souffle de vie, пока у тебя силы есть, pendant que tu as la force, пока жизнь есть, pendant que tu as la vie, делай это. tu dois И le делай faire. это качественно. Et tu dois le faire d'une bonne qualité. Потому что, как написано в Библии, что мы из праха взяты, и в прах, так или иначе, в свое время мы все вернемся. Comme il a été écrit dans la Bible que nous avons été pris de la poussière et de la poussière nous allons retourner. Поэтому мы должны понимать одно. Voilà, nous devons comprendre une chose. Бог имеет что-то для тебя, для меня. A quelque chose pour toi et pour moi. И под небом все имеет ограничения. Sous le cieux, tout est défini par un certain temps. Все имеет ограничения. Tout est défini par un certain temps. Но для того, чтобы лучше понимать эту тему, Et pour bien comprendre ce thème, я хочу сказать, что согласно Библии, как мы верим, человек состоит из духа, души и тела. et je veux dire ça par rapport à la Bible, pour comprendre, une personne est composée du corps, de l'âme et de l'esprit. То есть дух, душа и тело. Esprit, âme et corps. И через дух человек воспринимает Бога, Au travers de l'esprit, la personne a le contact avec Dieu. а через свою душу он воспринимает самого себя. Au travers de son âme, il a le contact, il se comprend lui-même. И тело, конечно, с этим естественным миром, в котором мы как бы находимся. Le corps lui permet d'être en communication avec son environnement, le monde physique. Есть смерть физическая. Et il y a la mort physique. Это разделение души и духа с телом. C'est la division de l'âme, l'esprit et le corps. То есть когда дух и душа, они разделяются с телом. Et quand l'esprit et l'âme se divisent du corps. И есть духовная смерть.
il y a la mort spirituelle. Это вечное разделение с Богом. C'est une division éternelle avec le Seigneur. И когда мы говорим о смерти физической, Et quand nous parlons de la mort physique, мы должны понимать, что именно Слово Божье производит это разделение. et nous devons comprendre qu'il y a la parole de Dieu qui apporte cette division. Как написано об этом в Евреям 4:12. Comme il est écrit dans le livre des Hébreux, le chapitre 4, le verset 12. Написано там, что Слово Божье, она жива и действенна, она острее всякого меча, до острова, она проникает до глубины, именно она производит это разделение. Comme il est écrit, la parole de Dieu est vivante, efficace et plus tranchante qu'une épée à deux tranchants. Elle pénètre jusqu'à partager âme et esprit. То есть оно проникает и разделяет. Именно Слово Божье может произвести это разделение между нашим духом и нашим телом, потому что так физически ты не знаешь, где дух, где тело, где душа, как ты не произведешь эту линию. Il n'y a que la parole de Dieu qui peut apporter cette division entre notre esprit et notre corps, parce que tu ne peux pas le voir dans le monde physique. Я où est сейчас l'esprit пока et вам le даю corps. общую информацию. Je donne pour le moment une information générale. Я повторяю тему. Ты пророк своей судьбы. Je répète le thème, tu es le prophète de ta vie. И для тех, которые веруют в Иисуса Христа, Pour ceux qui croient en Jésus-Christ, Библия говорит, что смерти больше нет. et la Bible déclare que la mort n'existe plus. Потому что смерть поглощена победой Иисуса Христа. Parce que la mort a été engloutie par la mort, la victoire de Jésus-Christ. Потому что Иисус Христос есть воскресение. Parce que Jésus-Christ est la résurrection. Он победил смерть. Il a eu la victoire sur la mort. Он победил смерть. Il a eu la victoire sur la mort. Христос победил смерть уже. Jésus-Christ a eu la victoire sur la Повторяю, mort. Христос победил смерть. Je répète que Jésus-Christ a eu la victoire. Еще раз, Христос победил смерть. Je répète encore, Jésus-Christ a vaincu la mort. Христос уже победил смерть. Jésus-Christ a déjà vaincu la mort. Смерть, она поглощена. Знаете, что такое поглощать? Попробуйте, возьмите пылесос, очень мощный пылесос, да? И там какой-то там вот, вы дома пылесосите, вставьте какую-то маленькую что-нибудь такое вот, и там вот, проводите, это как называется, ну, труба или как, вот. И нажмите на пылесос, она просто смерть не имеет ни сил, она поглощена, то есть настолько отсасывает настолько вот, она поглощена. La mort a été déjà engloutie. Comme si à la maison vous avez un aspirateur, vous avez une petite poussière, de la sorte, la mort a été aspirée. Иоанна 11 глава. L'évangile de Jean, le chapitre 11, И стих 25, написано такие слова. et le verset 25, il est écrit ces mots. Иисус говорит, верующий в меня, если и умрет, оживет. Jésus dit, ceux qui croient en moi, s'ils décèdent, ils vont vivre. Амен. Амен. Верующий в меня, если умрет, оживет. Ceux qui croient en moi, s'ils meurent, ils vont vivre. Я понимаю, возможно, у вас вопрос, пастор, мы что, на похороны или что? Et je comprends votre question, pasteur. Est-ce que nous sommes à une veillée ou quoi? Нет! Non, Это Слово Божье. c'est la parole de Я Dieu. знаю, куда мы идем. Je sais où nous allons. Амен. Амен. Я знаю, куда мы идем. Je sais où nous allons. Итак, Et voilà. смерть поглощена. Et la mort a été engloutie. И Иисус говорит, верующий в Него Et Jésus dit, ceux qui croient en не lui, умрет. ils ne mourront Но Он pas. переходит от смерти в жизнь. Mais ils sont transformés de la mort à la vie. Потому что на самом деле Parce qu'en réalité, мы с вами vous et moi, должны понимать, nous devons comprendre что есть вечность. qu'il y a une éternité. Есть вечность. Il y a une éternité. Если все, что под небом, имеет ограничения, Si tout ce qui se trouve sous les cieux ont des limites, то есть наше, там, как мы живем, наше тело тлеет, нет разницы, все, но наш дух и наша душа, они вечные. et comme notre corps qui vieillit, tout ce que nous vivons, mais notre esprit et notre âme sont éternels. Амен. Амен. Итак, И voilà. ты являешься, на самом деле, ты являешься вечным существом, если так можно говорить. Tu es une créature éternelle. Ладно, вы не верите, я Vous ne верю в comprenez это. pas. Moi, je crois en ça. Амен. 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 Ты вечное, но в хорошем смысле существо. Et tu es une créature qui est Ты éternelle. вечное творение, давай так. Ты вечное творение. Это вот Ok, tu лучше. es une créature éternelle. Это вот лучше, да. Вечное творение. Это существо, ça, как-то, ça, извините меня, пожалуйста. Excusez-moi, Ты j'ai parlé вечное d'une творение Божье. Tu es une créature de Dieu qui est éternelle. Итак, Et voilà. ты
я, мы имеем жизнь. Toi et moi, nous avons la vie. Бог сотворил нас. Dieu nous a créés. И в свое время, по Его милости, мы спаслись. En son temps, par son amour, nous avons été sauvés. Мы исповедовали свои грехи. Et nous avons confessé nos péchés. И мы приняли Его как Господа и как Спасителя нашей жизни. Nous l'avons reçu comme notre Sauveur, comme notre Seigneur dans notre vie. Теперь жизнь Божья внутри нас. Maintenant, la vie du Seigneur est à l'intérieur de nous. Но все, что мы имеем, Mais tout ce que nous avions, оно не отменяет то, что все под небом cela, имеет ограничения. cela ne change pas que tout ce qui est sous les cieux ont une limite. Значит, даже если мы имеем жизнь Божью, Ça veut dire que même si nous avons la vie de Dieu, до тех пор, пока мы находимся под небесами, под небом, jusqu'à ce que nous vivons encore sous les cieux, есть время для всего. il y a le temps pour toutes choses. Есть время для всего. Il y a le temps pour toutes choses. И я с вами рассмотрю несколько примеров. Avec vous, je vais regarder quelques exemples. Мы увидим, как люди относились к тому, что они имели с Богом. Et on va voir comment les gens se comportaient avec ce qu'ils avaient avec Dieu. Потому что жизнь – это благословение Божье. Parce que la vie, c'est la bénédiction de И Dieu. давайте мы с вами откроем Деяния апостолов, 7 главу. Et nous allons ouvrir avec vous l'Acte des Apôtres, le chapitre 7. Деяния 7. L'Acte des Apôtres, le chapitre 7. Это известная история. C'est une histoire que nous connaissons tous. В этой главе, Dans ce chapitre, это 6 глава, извините, я тут говорю 7, открываю 6 глава, извините. excusez-moi, c'est le chapitre 6, С первого стиха. à partir du premier verset. Тут речь идет о церкви того времени, о той Ici, церкви. on parle de l'église de ce temps. Возникли определенные трудности в церкви. Il y a eu certaines difficultés à l'intérieur de l'église. И апостолы положили себя, что они не могут продолжать заниматься тем, что они занимались, когда Слово Божье начало страдать. Et les apôtres ont compris qu'ils ne peuvent plus continuer à faire ce qu'ils faisaient quand ils ont vu que la parole de Dieu se délaissait. Это стих 2, написано здесь. C'est le verset 2, il est écrit. Нехорошо нам, оставивши Слово Божье, печись о столах. Il est dit, il n'est pas convenable que nous laissons la parole de Dieu pour servir aux tables. И написано здесь, что третий стих написано: «Итак, братья, выберите среди себя 7 человек, изведанных, исполненных Святого Духа и мудрости. Их поставим на эту службу». Il est écrit au verset 3, c'est pourquoi, frères, choisissez parmi vous 7 hommes de qui l'on rende un bon témoignage, qu'ils soient pleins de Saint-Esprit, de sagesse, et que nous changerons de cet emploi. Changerons. Пятый стих. «И угодно было это предложение всему собранию, и избрали Стефана, мужа, исполненного веры и Духа Святого». Et le verset 5 est écrit, cette proposition plut à toute l'assemblée, ils élurent Étienne, homme plein de foi et d'Esprit Saint. Amen. Amen. Итак, Et voilà. там еще и Филиппа, и все. Я просто обращаю внимание на Стефана именно. Bon, là-bas, il y a encore Philippe, et là, je mets le phare seulement sur Étienne. Смотрите, какие были характеристики у Филиппа, что его отличало. Regardez quelles étaient les caractéristiques qu'avait Étienne, qu'est-ce qui lui faisait, qui était différent avec les Быть autres. исполненным мудрости, Il était rempli de sagesse, написано здесь, и Духа Святого, il a été rempli également d'Esprit Saint. и ниже написано, 8 стих, Et au verset 8, il est écrit, что Стефан, исполненный веры, творил великие многие чудеса и знамения. il dit, Étienne, plein de grâce et de puissance, faisait des prodiges et des grands miracles parmi le peuple. Смотрите, Regardez, он исполненный Духа Святого, il est rempli d'Esprit Saint, исполненный мудрости, il est rempli de sagesse, исполненный веры. il est rempli de foi. Чудеса и знамения сопровождают его служение. Et les prodiges et les grands miracles accompagnent son ministère. Это, знаете, это я принимаю это как знак того, что Бог с ним. Et je prends ça comme un signe que Dieu est avec lui. И люди заметили это. Et les gens ont remarqué cela. И были люди, которые стали против, Et il y a des gens qui étaient contre. и они там подняли бунт против них. Et против ils ont него. commencé à parler contre lui. Contre lui. И они привели его в Синедрион. Et ils l'ont amené au Synhédrion. И в 7 главе это потрясающая глава, где есть речь Стефана.
kujiznat Bíblia para ti eta otunjada kansa ti paimiosh. On dit que symbiose. Viet kava za viet просто в короткое время он все вписывает, просто туда все втулил. Et le chapitre 7, c'est le récit d'Étienne. Si tu veux connaître la Bible, il faut lire ce chapitre parce que c'est la symbiose de l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. Il le met ici dans ce chapitre. И пока он говорил в Синедроне, Pendant qu'il parlait au Synédron, люди смотрели на него, у него было лицо как у ангела. les gens qui le regardaient voyaient que sa face était de nous comme la face d'un ange. Его лицо блистало как у ангела. Sa face brillait comme pour un ange. И дальше Et par la suite, написано здесь, il est écrit, найду, чтобы вам... Это стих 15. c'est le verset 15. И все сидящие в Синедрионе, смотря на него, видевшие лицо его, как лицо ангела. Et tous ceux qui étaient assis au Synodome ont vu sa face comme la face d'un ange. И пока потом он говорит, я вижу Иисуса, стоящего одесную Отца. Et après il dit, je vois Jésus-Christ qui est à côté du Père. То есть он говорит, это его слова, что я вижу Иисуса Христа, который стоит одесную Отца. Ce sont ses paroles, il dit que je vois Jésus-Christ qui est à côté du Père. Это 7 глава, стих 56. Деяния 7:56, я читаю. C'est l'Acte des Apôtres, le chapitre 7, le verset 57. 56. И сказал, вот я вижу небеса отверстия и Сына Человеческого, стоящего одесную Бога. Et il dit, voici je vois les cieux ouverts et le Fils de l'homme debout à la droite de Dieu. Это уже была последняя капля для этих, как называется, религиозников. C'était la dernière goutte pour ces religieux. Они сказали, нет, все, камнями побьет, убит. Il dit, c'est tout, il faut le tuer. И написано, что они вывели его. Ils ont dit qu'ils l'ont fait sortir. И с 58 стиха читаю. И выведшие за город стали побивать его камнями. Свидетели же положили свои одежды у ног юноши именем Савла. И побивали камнями Стефана, который молился и говорил, Господи Иисусе, прими дух мой. Le verset 58, ils traînaient hors de la ville et le lapidèrent. Les témoins déposèrent leurs vêtements aux pieds d'un jeune homme nommé Saul. Et ils lapidaient Étienne qui priait et disait, Seigneur Jésus, reçois mon esprit. Amen. Amen. Итак, Et voilà. Стефан, Stéphane, муж исполненный мудрости, l'homme rempli de sagesse, веры, de foi, Духа Святого, de l'Esprit Saint, чудеса и знамения, les prodiges et les miracles. знал хорошо Писание. Il connaissait très bien la Потому parole. что вы читаете эту 7 главу и 6 и 7 главу, вы увидите, насколько он просто показывает Ветхий Завет, сколько он там открывает истину. Et quand vous lisez le chapitre 6 et le chapitre 7, nous voyons comment il connaissait l'Ancien Testament, comment il montrait la vérité. Выводят его On le fait sortir hors de la ville и начали камнями побивать. et on a commencé à le lapider. И написано здесь, Il est écrit ici. он молится. Il prie. И в его молитве, Et dans sa prière, повторяю, в его молитве, je répète, dans sa prière, он говорит, Господи Иисусе, il dit Seigneur Jésus, он прими дух мой. il dit reçois mon esprit. То есть не Бог вынуждает его, C'est pas le Seigneur qui le force, повторяю, это человек веры. c'est une personne de foi, je répète. Это человек имеет исполнение мудрости, C'est une personne qui est remplie de sagesse, Духа Святого, de l'Esprit Saint, чудеса и знамения. les prodiges et les miracles. Писание знает. Il connaît la parole И он молится, et il prie. и он говорит, Господь, прими дух мой. Il dit Seigneur, reçois mon esprit. То есть он принимает решение, Il prend la décision. что моя жизнь здесь, я не вижу уже надобности, возможно. Et ma vie ici, je ne vois plus l'importance. Я не вижу смысла, поэтому Господь, я не знаю, об этом не написано, но из каких-то соображений, или что его миссия выполнена, или как, я не знаю, но он говорит, Господь, прими дух мой. Et il n'est pas écrit dans la Bible, mais je pense par rapport à ce qu'on voit ici. Et il dit Seigneur Jésus, je ne vois plus le sens de ma vie sur terre, prends mon esprit. И написано здесь, Il est écrit и ici. преклонив колено
воскликнул громким голосом: «Господи, не вмени им греха!» И сказав это, почил. Et puis s'étant mis à genoux, il s'écria d'une voix forte: Seigneur, ne leur impute pas de ce péché. Et après ces paroles, il s'endormit. То есть он дал Богу, так скажем, разрешение или добро, чтобы его дух был принят. Et il a donné la permission au Seigneur pour que son esprit soit repris. Он согласился, он не говорит: Боже, защити меня, или как, он так не молится, он просит: Боже, возьми дух мой. То есть Бог, скажем так, услышал его молитву. Il n'a pas demandé au Seigneur de le protéger, il a dit au Seigneur de prendre son esprit et le Seigneur a entendu sa parole. Мы с вами читаем ту же самую Библию, да, правильно? Я здесь читаю сейчас с вами, мы идем дальше, я говорил об этом. Nous continuons ensemble Будьте внимательны в этой проповеди. dans cette prédication. Итак, мы видим здесь ситуацию, когда человек просит Бога: Господи, возьми мой дух, я все, возьми дух мой. Et nous voyons ici la situation quand une personne dit: Seigneur, bon, c'est tout, reçois mon esprit. Хотя Bien que чудесами и знамениями, которые сопровождали его служение, если он просил, я уверен, что Бог бы что-то придумал. Если бы он просил, я не знаю, но я верю так. bien que les miracles et les prodiges accompagnaient ce ministère, s'il avait demandé de l'aide au Seigneur, je crois que le Seigneur aurait répondu. Amen. Amen. И посмотрим еще другой человек. Et voici, on va regarder une autre personne. Это пример Самсона. C'est l'exemple de Samson. Самсон, это был Назарей Божий. Samson, c'était un Nazareth de Dieu. То есть человек, посвященный от рождения Богу. Une personne qui a été donnée complètement à Dieu depuis son enfance. Мы с вами читали, возможно, или знаем о жизни Самсона. Nous lisons, peut-être nous connaissons par rapport à la vie de Samson. И мы знаем, что не все было гладко. Et nous savons que tout n'était pas rond chez lui. И он оказался в тюрьме. Il s'est retrouvé qu'il était en prison. И однажды, когда у филистимлян был праздник, Et un jour, quand les Philistins avaient une fête, потому что прежде чем его туда не посадили в тюрьму, они его прокололи глаза. avant de le mettre dans la prison, ils ont crevé ses yeux. Маленькое откровение. Это то, что дьявол всегда делает. Une petite Он révélation. хочет, чтобы ты потерял видение, прежде чем полностью тебя уничтожит. C'est ce que le diable fait. Il veut que tu perdes d'abord la vision. Глаза Avant, – это видение. les yeux, c'est la vision. Что ты видишь? Qu'est-ce que tu vois? Что ты видишь? Qu'est-ce que tu vois? Поэтому он убирает сначала видение от тебя. Voilà pourquoi il enlève d'abord la vision de toi. Окей. К Самсону возвращаемся. Ok, on revient à Samson. И они побрили его. Et ils l'ont coupé, on l'a rasé. И на Библии написано, что, я просто не буду это место Писания, написано, что, между прочим, волосы у Самсона начали расти. Il est écrit dans la Bible, pendant qu'on l'a rasé, les cheveux commençaient à pousser. Волосы начали расти у Самсона. Les cheveux ont commencé à pousser sur la tête de Samson. Он не мог видеть, Il ne pouvait pas voir. но его назарейство было в волосах. Sa puissance, sa force était dans les cheveux. И волосы начали расти. Et les cheveux ont commencé à И pousser. параллельно филистимляне, у них праздник. Parallèlement, les Philistins avaient une fête. И когда мы читаем его жизнь, Et quand nous lisons par rapport à sa он vie, брал челюсти, он убил или 2000, или я не помню, сколько там, ну как, 2000, я не помню. То есть он убил многих из-за челюсти ослиной. il a pris une crâne, il a tué 2000 ou combien de personnes. Он поднимал городские ворота. Знаете, это не наши ворота возле нашего дома. Знаете, там городские ворота. Это то, что охраняет весь город. Il venait, il prenait, il soulevait les tours, pas les tours qui sont à côté de notre maison, mais les tours d'une ville, Двери города. les portes de la ville. Большие, он, написано, что он, просто пришел, были закрыты, он взял и снял их. Et on dit que les grandes portes, il est venu, il les a presque То enlevées. есть мы можем представить себе, какая сила у него была. On peut essayer de se représenter quelle puissance, quelle force il avait. И не сила от того, что он в джим каждый день ходил. C'est pas la force parce qu'ils allaient au gym chaque jour. Конечно, нужно в джим ходить. Bien sûr que c'est Если intéressant можешь d'aller au gym, ходить. si tu veux. Но у него, кроме джима, у него были силы от Бога. Естественные силы у него были. À part le gym, il avait la puissance qui était de la part de Dieu. Даже в народе есть люди, у них такая сила, как природная, какая-то, не как у всех, знаете, Même есть такие люди. dans la vie, il y a des gens qu'on rencontre qui ont une Но puissance Самсон, naturelle. он был Назареем, это была сила от Бога. Et Samson, c'était un Nazareth, il avait la puissance de la part de Dieu. Поэтому волосы начали расти. Voilà pourquoi les cheveux ont commencé à pousser. Филистимляне праздник Les устраивают. Philistins organisaient une fête.
И они говорят одной девочке. Ils ont dit à une fille, hein, Мальчик или девочка, не помню, девочка похожая. Ils ont dit à une Иди, позовите нам Самсона, чтобы он пришел и он нас забавлял и развлекал. allez appeler nous Samson qui viennent ici nous faire un peu de spectacle. То есть он как шут у них был. Et pour eux, c'était comme une possibilité de s'en moquer. И, наверное, девочка, я не помню, девочка или Je pense que c'est мальчик. une fille, je pense que c'est une fille qu'on avait envoyée. Ну, давайте скажем девочка. Если ошибся, disons мальчика, ну, суть не в этом, Bon, si извините. j'ai fait une erreur, on ne parle pas, c'est pas ça. И она привела Самсона. Et elle amena Samson, Потому что Самсон не мог видеть. parce que Samson ne pouvait pas voir. Но кто-то пришел, который мог видеть. Et quelqu'un est venu avec lui qui pouvait voir. Хорошо, это маленькое откровение тоже. Bon, Важно c'est une быть petite тем, что révélation. ты можешь иметь много всего. Но если у тебя нет кто видит, если у тебя нет видения, подключись к тому, у кого есть видение, потому что он поведет тебя, ты сможешь использовать то, что у тебя есть. Bon, Аминь. une petite révélation, si tu ne vois pas, tu dois être à côté d'une personne qui voit, parce que lui qui voit, qui peut t'amener quelque part, et toi tu peux profiter et utiliser ce que tu en as parce que tu ne vois pas. Аминь. Аминь. Итак, эту девушку привела его, и он говорит, пожалуйста, приведи меня к самым большим столбам или колоннам для этого, ну, как стадион, да, так назовем. Et Samson va dire à cette fille, amène-moi là où il y a les grandes colonnes qui soutiennent ce stade. И эта девчонка, ну, autre, или там, ну, привела его туда, к этим колоннам. Et cet enfant l'amenait vers ces colonnes. И поставили его там, то есть он ощутил эти колонны. Il a mis là-bas et il a senti ces colonnes qui И давайте soutenaient мы le с вами stade. откроем Судьи, Et nous allons ouvrir avec vous le livre de Juges. глава 16, On va lire le verset 16, с 28 стиха. à partir du 28. Судьи, 16 глава, с 28 стиха. Juge le chapitre 16 à partir du verset 28. C'est bon? Окей. Написано, это, вот, Самсон уже стоит возле этих опорных, ну, эти колонны. Alors Samson se met déjà debout devant ces colonnes. Смотрите его молитва. Regardez sa prière. Тут он возвал, то есть он, Самсон возвал к Господу. Ici, Samson invoqua l'Éternel. Владыка Господи, прошу, вспомни обо мне. Еще один только раз дай мне силы, Боже, и я отомщу филистимлянам сразу за оба мои глаза. Et dit Samson, Seigneur éternel, souviens-toi de moi, je te prie, ô Dieu, donne-moi de la force seulement cette fois, et que d'un seul coup, je tire vengeance des Philistins pour mes deux yeux. Еще один только раз, он просто, еще один только раз, он не просит, дай мне, только один раз, пожалуйста. Il dit encore une fois seulement. Дальше. Après, il continue. Самсон уперся в две средние колонны, на которых держалась крыша дома. В одну он уперся правой, а в другой левой рукой. Et Samson, Крикнул он, пусть погибну я вместе с филистимлянами. et Samson embrassa les deux colonnes du milieu sur lesquelles reposait la maison. Il s'appuya contre elles, l'une était à sa droite et l'autre à sa gauche. Samson dit que je meurs avec les Philistins. Il se pencha fortement et la maison tomba sur les princes et sur tout le peuple qui y était. Написано здесь, изо всех сил надавил на столбы, и дом обрушился на правителей и на народу, все, которые были внутри. При смерти своей Самсон погубил больше филистимлян, нежели убил за всю жизнь. Il est écrit, ceux qu'il fit périr à la mort furent plus nombreux que ceux qu'il avait tués pendant sa vie. Итак, Et voilà, много раз Бог избавлял Самсона. beaucoup de fois, le Seigneur avait fait sortir Samson des situations difficiles. Этот раз Самсон находится в такой ситуации, Et cette fois-ci, Samson se trouve dans une и он situation молится, Господи, et il est pris, Seigneur, вспомни обо мне. rappelle-toi de moi, Мои глаза оба, которые прокололи. mes deux yeux qui sont crevés, И еще один раз, один только раз. encore une seule fois seulement. И когда он говорит, пусть я умру вместе с ним, то есть он не просто чтобы разрушить
Я убежден, что если он просил, опять повторяю, из Библии, мы же верующие, мы же читаем Библию, он просит, чтобы и я тоже умер вместе с ними. Il prie ici, il dit que moi, que je meure avec eux, nous croyons, nous lisons la même Bible. S'il avait demandé à Dieu de vivre, peut-être que quelque chose allait se passer. Я не Бог, не знаю, как бы было. Я как верующий человек, Je ne мы suis читаем pas- Библию, мы видим, что написано. Je ne suis pas Dieu, je ne sais pas comment Dieu allait réagir, mais nous sommes des chrétiens, nous lisons la Bible. Я думаю, я убежден, что если он молится, Господи, пусть они все умрут, я останусь жив, Бог бы нашел, как сохранить ему. Et je pense que s'il avait prié, qu'il avait demandé à Dieu que tous meurent, que moi je demeure en vie, Dieu aurait trouvé comment le faire. Почему я так думаю? Pourquoi je pense de Ну, la потому что sorte? его молитва была услышана, пусть я умру, и все они умерли. Parce que sa prière a été entendue, il a dit que je meurs, que tous puissent mourir également. И, Ils sont написано, tous morts. и он тоже умер, и все, которые были там, умерли. Il est écrit que lui il est mort et tous ceux qui étaient là-bas étaient également décédés. Насколько важно Et il est très important направление твоей молитвы, направление твоих размышлений. la direction de tes réflexions. Аминь. Amen. Повторяю, всему свое время под небом. Je répète, tout en son temps sous les cieux. Конечно, мы с вами понимаем прекрасно. Bien que nous comprenons avec vous, Так как мы здесь находимся на земле, comme nous sommes ici avec vous sur la то terre, есть время жить и время умереть. il y a le temps de vivre et le temps de mourir. Но послушайте, когда мы Богу служим, Mais quand nous servons le Seigneur, если ты принадлежишь Богу, et si tu appartiens à Dieu, я верю, что у Бога есть план для твоей жизни. je crois que le Seigneur a un plan pour ta vie. У Бога есть судьба для тебя. Dieu a une destinée pour toi. И если у него есть судьба для тебя, Et s'il a une destinée pour toi, я не верю, что он захочет, чтобы ты раньше времени умер, не исполнив то, что он имеет для тебя. je ne crois pas qu'il serait intéressé que tu puisses mourir avant d'accomplir ta destinée. Аминь. Amen. Святые, примите это очень внимательно, эту проповедь. Les saints, recevez cette prédication-là avec beaucoup d'attention. Мы сейчас это не похороны. Et nous ne parlons pas d'une veillée ici. Я говорю о жизни. Je parle de la vie. Потому что Христос есть жизнь. Parce que Christ est la vie. Он воскресение из мертвых. Et il est la résurrection et la vie. Он тасил, поглотил смерть. Et il est cette force-là qui a aspiré, englouti la mort. Он тот, который сказал Лазар, выйди вон. Il est celui qui a dit à Lazare, sors de là. Он сам не только помог кому-то победить смерть, он сам победил смерть. Lui-même, il n'a pas juste aidé une personne à avoir la victoire sur la mort, mais il a vaincu la mort. И если все, которые под небом, как его, воскресенье, Лазар еще потом умер, но Христос, он больше не умирает. Et tous ceux qui sont sous les cieux comme Lazare, qui sont encore décédés, mais Christ n'est plus décédé. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. сегодня я говорю о жизни. Aujourd'hui, je parle de la vie. Фокус мой не на смерти. Mon focus, c'est pas sur la mort. Фокус мой на жизнь. Mon focus, c'est sur la vie. Мы смотрели два человека. Nous avons vu deux personnes. Стефан, который был рукоположен, благословили, чудеса сопровождали, мудрость была, вера была, все. Но вопрос молитвы, он попросил, эти камни летят, я уже устал, сколько можно, Боже, прими мой дух. И Бог сделал. Et nous avons vu Étienne ici qui a été rempli de l'Esprit Saint, de sagesse, de foi, et les prodiges et les miracles accompagnaient son ministère. Mais dans sa prière, il a dit au Seigneur, reçois mon esprit. On voit que le Seigneur a pris son esprit. Мы видим Самсона здесь, Nous voyons Samson ici, которого Бог неоднократно спасал, помогал. que beaucoup de fois le Seigneur a fait sortir des situations difficiles. Брали его, On le prenait, Бог опять делал какие-то чудеса. le Seigneur faisait encore des Но miracles этот pour le раз faire sortir. Mais он cette сам fois, просит, пусть я умру, и они филистимляне. И написано ответ, потому что именно все, то есть по его молитве было ему. et cette fois-ci, il a demandé lui-même que moi et les Philistins, que nous mourions tous. Et par ses prières, ils sont tous décédés. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Очень важно Et c'est très important понимать, de что comprendre Бог спас тебя. que Dieu t'a sauvé. Бог спас меня, Dieu m'a sauvé. не чтобы привести по своей дороге и бросить нас. C'est pas juste de passer le chemin et puis de nous laisser.
У Бога есть судьба для тебя. Dieu a une destinée pour У toi. Бога есть судьба для меня. Dieu a une destinée pour Если toi. ты веришь в это, Et si tu crois en и ты cela, знаешь об этом, Et tu connais cela. это достаточно, чтобы за этим держаться и жить. et c'est suffisant de tenir à cela et vivre. Повторяю, Je répète. всему свое время под небом. Toute chose a un temps déterminé sous les cieux. Для нашего Господа Иисуса Христа, Pour notre Seigneur Jésus-Christ, если бы Иисус хотел жить вечно, si Jésus voulait vivre de façon éternelle, даже будучи под небом, même s'il était quand On il était sous veut les vivre cieux, il pouvait vivre éternellement. Евангелие от Иоанна, 10 глава. Et l'évangile de Jean, le chapitre 10, 10 глава Иоанна. l'évangile de Jean, le chapitre 10, Давайте откроем с вами Иоанна 10, посмотрим. on va voir l'évangile de Jean, le chapitre 10, Стих 17. le verset 17. Слова Иисуса Христа. Les paroles de Jésus-Christ. Он говорит, потому любит меня Отец, что я отдаю жизнь мою, чтобы опять принять ее. Le Père m'aime parce que je donne ma vie afin de la reprendre. Никто не отнимает ее у меня, Personne ne me l'ôte, но я сам отдаю ее. mais je la donne de moi-même. Имею власть отдать ее, J'ai le pouvoir de la donner и власть имею опять принять ее. et j'ai le pouvoir de la reprendre. Амен. Amen. Иисус говорит, Jésus déclare, моя жизнь, ma vie, я отдаю ее. je la donne. Я имею эту власть. J'ai ce pouvoir. Я имею эту власть J'ai ce pouvoir отдать ее. de la donner. Никто не забирает. Personne ne peut То есть, l'ôter. другими словами, смерть не вырывается ко мне. D'autres mots, la mort ne peut pas venir à moi. Оно не врывается в мою судьбу, и я как бы бум, меня врасплох взял. Нет, я знаю, что я делаю, другими словами. La mort ne peut pas rentrer dans ma destinée et je la vois comme ça. Non, je sais ce que je fais. И Иисус прослужил, ну, так, возьмем, его служение 3,5 года, так скажем, Bon, плюс-минус. Jésus a servi, son ministère c'était 3 ans et demi plus ou moins. И Et он исполнил волю Божью. Вот в чем секрет. il a accompli la volonté de Dieu. Voilà le secret. Это время, которое он служил, он исполнил, потому что на кресте есть проповедь, которая называется 7 последних часов Христа. Одни предпоследние написано «совершилось». То есть я исполнил все. Et Jésus, le temps qu'il était sur la terre, il a accompli la volonté de Dieu. Voilà pourquoi sur la croix, il y a une prédication qui s'appelle les 7 dernières paroles de Dieu. Il dit, tout est accompli. Исполнилось. Et tout est accompli. Потому что цена заплачена. Parce que le prix a été payé. Завеса разодрана. Et les mages ont été déchirés. И Дух Святой пришел. Et l'Esprit Saint est venu. Все сделано. Tout a été accompli. Но смотрите теперь. Regardez maintenant. Лука, L'évangile 23 de Luc, глава. Евангелие от Луки, 23. l'évangile de Luc, le chapitre 23. И 44 стиха я читаю. Et je lis à partir du verset 4. 44. 44. Было же около 6 часа дня, и сделалась тьма по всей земле до часа 9. И померкло солнце, и завеса в храме разодралась посередине. Il était déjà environ la 6e heure et il y a eu des ténèbres sur toute la terre. Jusqu'à la 9e heure, le soleil s'obscurcit et le voile du temple se déchira par le milieu. Иисус возгласил громким голосом, сказал: «Отче, в руки твои предаю дух мой». Et Jésus s'écria d'une voix forte, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Вы что похоже, мы читали сегодня? Vous voyez, c'est un peu Стефан, comme Самсон. Samson. Он говорит, до этого он говорит, совершилось, все сделано, Отец. Я заплатил цену, я умер, моя кровь, заплачена цена. Et avant cela, il a dit, tout est accompli. J'ai payé le prix avec mon sang. Я отобрал ключи ада и смерти, я отобрал уже. J'ai pris les clés de l'enfer Я et de la победил mort. дьявола уже. Et j'ai vaincu le Я diable. вернул власть, которую первый Адам потерял. J'ai retourné le pouvoir que le premier Adam avait Все perdu. совершилось. Tout est accompli. Теперь Maintenant, я тебе предаю мой дух. maintenant, je Он te remets mon esprit. разрешает Il donne la permission
дает, он говорит, теперь мой дух, Боже, теперь я все сделал, теперь прими мой дух. Il dit maintenant, Père, j'ai tout fait, maintenant reçois mon esprit. И это сказав, испустил дух. Après qu'il a dit ça, et puis il mourut, il expira. Извините, что он не мог умереть раньше, что ли? Надо было эти слова ждать. Quoi, il ne pouvait pas mourir avant, il fallait attendre ses paroles ou quoi? Имею власть отдать ее, J'ai le pouvoir de donner ma vie имею власть принять ее опять. et j'ai le pouvoir de la reprendre. Аминь. Amen. Это проповедь не означает, что мы не умрем. Cette prédication ne veut pas dire que nous n'allons pas mourir. Нет. Non. Потому что все, что под небом, Parce que tout ce qui est sous les cieux, имеет il y ограничения. a une limite. Но есть что-то одно, когда есть воля Божья, когда есть призвание, когда ты знаешь, что я Богу нужен еще, ты не должен соглашаться ни с чем. Il y a une chose que tu dois connaître. Si tu connais la volonté de Dieu pour toi et tu dois dire que tu ne dois pas encore mourir, tu ne dois pas accepter cela. Есть случаи, когда служители, которые в возрасте, Il y a des cas où des serviteurs qui étaient déjà en âge, иногда, знаете, они уже находятся в постельном режиме, допустим, ils sont déjà juste au lit parce qu'ils ne peuvent plus se mettre debout. и приходили к ним иногда служители молиться. Et il y a des serviteurs qui venaient les voir pour prier. А есть те, которые просто говорили, на самом деле, я свое служение совершил, я просто хочу побыстрее с Господом встретиться. Il y a ceux qui disaient que moi j'ai déjà accompli mon ministère, je veux seulement rencontrer le Seigneur. И тогда верующие просто молились, Господь, на самом деле, твой служитель совершит то, что он совершил на этой земле, он готов к встрече с тобой. Господь, ты сам знаешь времена и сроки, но он готов. Et en ce moment, les chrétiens priaient, ils disaient, Seigneur, ton serviteur a accompli son ministère, il veut seulement se rencontrer avec toi, tu es le Dieu qui a tout le contrôle. И через несколько дней просто эти люди, они, уходили к Богу. Après certains jours, ces personnes partaient vers Dieu. Повторяю, Je répète, не поймите неправильно, что пастор говорит, что мы больше не умрем в этом мире. Это, поверьте, потому что говорят, что там ересь, потом все, я не еретик. comprenez très bien, il faut pour ne pas dire Я que показываю, je montre ici, чего ты хочешь. qu'est-ce que tu veux? Готов ли ты бороться за жизнь? Est-ce que tu es prêt à te battre pour la vie? Когда камни приходят, Et quand les pierres viennent vers toi, как у Стефана, камни приходили, летели в его направлении. il était lapidé des pierres. Эти камни, это что угодно, это образно, это может быть болезни, Et ces pierres, ça peut être n'importe quoi. может быть c'est какое-то juste une maladie, проклятие, ça peut être une какая-то maladie, нищета, ça какие-то peut être, проблемы, трудности. des Они problèmes, des прямо тебя difficultés. бьют по жизни, просто ces они pierres тебя te бьют по frappent dans la тебе. vie. И ты можешь быть в таком ситуации, сказать, Боже, честно, я уже устал. Tu peux être dans une situation, tu dis, Seigneur, je suis fatigué. Господи, прими мой дух. Seigneur, reçois mon esprit. Или ты можешь говорить, нет, Господь. Et tu peux dire aussi, non, Seigneur, Пусть летят камни, Que les но я pierres буду soient- жить и возвещать дела Господни. je veux vivre et témoigner tes œuvres. Я знаю, что тяжело. Je sais que c'est difficile. Когда камни летят по твоему лицу, это не эпонж, это не, как сказать, не губки просто. Quand tu es lapidé Это par les камни. pierres, ce ne sont pas les Ты éponges. чувствуешь боль. Tu sens Какие-то la трудности. douleur. Но ты будешь стоять, Господь. Я знаю, что больно. Я знаю, что трудно. Но я знаю одно. Я буду жить и возвещать дела Господни. Tu peux te mettre et dire, Seigneur, je sais que c'est difficile, je sais que ça fait mal, mais je connais une chose, je vais vivre et je vais annoncer tes bonnes œuvres. Я не молюсь о том, что Господь прими дух мой. Нет, нет, нет. Господи, жизнь охота. Я еще хочу служить. Я хочу видеть моих детей. Я хочу видеть, как молодые служат. Я хочу видеть, внуки служат. Поэтому, Господь, буду жить еще. Et je vais dire au Seigneur, je veux vivre encore, je veux la vie, je veux voir comment mes enfants servent, je veux voir mes petits-fils également, je veux encore continuer à vivre. Я хочу видеть молодежь, которая служит. Je vais être le jeune qui sert. Когда они взяли нашу, как его, релев, эстафету взяли. Et quand ils ont pris notre relève, Как внуки служат. comment les petits-fils vont Хочу servir. внуки нянчить. Je veux voir les petits-fils, je vais m'en occuper. Хочу жить. Je veux vivre. Аминь или нет? Amen ou non? Думаете? Мне нравится, Eh bien, j'aime
То, что Господь Иисус, que le Seigneur Jésus-Christ, Он совершил. То есть, поймите, речь не о том, что только ты, почему он не жил там до 100 лет. Просто Он знал. То, ради чего Он пришел. la question n'est pas qu'il n'a pas vécu 100 ans, mais il savait, il est venu pourquoi et pour quel temps. И то, ради чего Он пришел, Он сделал. Поэтому сказал Господь, я все сделал, все исполнено. Теперь я готов вернуться. И все. Et ce pour lequel il était venu, il est venu, il a dit, j'ai accompli, mon temps est accompli, je peux partir. Может быть, ты уже все сделал, тогда ты готовься. Я пока не все сделал. Peut-être tu as déjà tout fait, mais moi je n'ai pas encore tout fait. Аминь. Я еще не все сделал. Je n'ai pas encore tout accompli. Святые, я еще не все сделал. Les saints, je n'ai pas encore tout accompli. Я еще не все сделал. Je n'ai pas encore tout accompli. И ты тоже еще не все сделал. Et toi aussi, tu n'as pas encore tout accompli. Церковь, вы не понимаете. Église, vous ne Мы comprenez pas. еще не все сделали. Nous n'avons pas encore tout accompli. Аминь. Amen. Смотрите апостола Павла. Regardez l'apôtre Paul. Он мне нравится. Et je l'aime. Мы смотрим на его жизнь, Nous regardons sa vie, на его служение. dans son ministère. И он однажды дает некоторые характеристики его служения. Et un jour, il donne quelques caractéristiques par rapport à son Давайте ministère. откроем 2 Коринфянам, Lisons le deuxième épître de Corinthiens, 11 глава. le chapitre 11. 2 Коринфянам, 11 глава. Deuxième épître de Corinthiens, le chapitre 11. Откройте, если вы... Nous l'ouvrons si vous avez. Окей. Читаем с вами с 23 стиха. On lit avec vous à partir du verset 23. Окей. Хорошо. Время. Христовы служители, я в безумии говорю, я больше, я гораздо более был в трудах, безмерно в ранах, более в темницах и многократно при смерти. Sont-ils ministres de Christ? Je parle en homme qui extravague. Je le suis plus encore par les travaux, bien plus par les coups, bien plus par les emprisonnements, bien plus souvent en danger de mort. 3 раза от иудеев раз дано мне было по 40 ударов без одного. 3 fois j'ai été battu de verge, 1 fois j'ai été lapidé, 5 fois j'ai reçu des juifs 40 coups moins 1. 3 раза меня били палками. Однажды камнями побивали. 3 раза я терпел кораблекрушение. Ночь и день пробыл в глубине морской. 3 fois j'ai été battu de verge, 1 fois j'ai été lapidé, 3 fois j'ai fait naufrage, j'ai passé 1 jour et 1 nuit dans l'abîme. Живчик. Живучий. La personne qui vit. Вот, смотрите, столько раз и били, и камнями, и в тюрьмах, и в одном морском там, и все. Combien de fois il a été lapidé, il a fait naufrage, il était dans la nuit de l'abîme. Написано о нем, что однажды они проповедовали, люди увидели, что опять как заненависть к нему, зависть, взяли его, так побили камнями, что они его почитали за мертвым. Et il est écrit par rapport à lui qu'un jour, les gens l'ont tellement lapidé, il est tombé, ils ont cru qu'il était décédé. И они вывели его за город. Et il l'a fait sortir de la Насколько они ville. думали, что он мертв? Ils ont tellement pensé qu'il était décédé. Поверьте, тогда, это мы в Израиле, Et en ce moment, nous sommes en Israël. когда они побивали камнями, Et quand on te lapidait, как приговор, comme un jugement, они побивали так, чтобы ты умер, это не чтобы промахнуться. et on te lapidait pour que tu puisses mourir, c'est pas pour te rater. И когда они увидели, что, то есть ни один человек посчитали, они посчитали, то есть, наверное, увидели все, такое, жить, все, он точно мертв, давайте вот выкинем. Et quand ils ont vu, pas juste une personne qui a vu tout le monde, ils sont venus, ils ont vu qu'il était sans vie, on l'a fait sortir de la ville. Вывели его за город. On l'a fait sortir de la ville. И потом ученики пришли, ну, что пришли ученики? Ну, что тело взять, ну, что же. Après, les disciples sont venus parce qu'il fallait prendre le corps. Возможно, так думали. Пришли, Peut-être ils ont pensé comme ça. Ils sont написано, venus. что там он встал. Il est écrit là-bas, il s'est mis debout. Очень просто написано. Вот. Тут его толпа побили камнями, думали, что он мертв.
Ici, le groupe le lapidait, il pensait qu'il est décédé. И тут ученики пришли, написано, он встал. Et ici, les disciples sont venus, il était qui? И они пошли. И куда пошли? Et ils sont partis. Еще проповедовать. Ils sont partis. Ils sont encore partis apporter la prédication. Амин. Amen. Здесь когда били, он мог сказать, Господи, насколько прими дух мой, как Стефан. Все, Quand нет, on le нет. lapidait, il pouvait dire, le Seigneur, prends mon esprit comme a prié Stéphane, Étienne. Тем более. Plus Ну, que cela, это уже моя маленькая шутка. То есть C'est духовный juste, это так нельзя, это маленькая шутка. c'est ce que je vais dire juste pour rire. Просто идеи. C'est juste une idée. Когда побивали Стефана камнями, Et quand on lapidait Étienne, Библия говорит, что там был один свидетель интересный. la Bible déclare qu'il y avait un témoin intéressant. Он не побивал камнями, Lui, il ne le lapidait pas, но он держал одежду тех, которые побивали камнями. mais il tenait les habits de ceux qui lapidaient Étienne. Тогда его еще звали Савл. On l'appelait Saul. То есть потом стал Павлом. Après, il est devenu Paul. Я, конечно, не знаю. Je ne sais pas. Но, возможно, он услышал, когда тут молится, Господь, прими дух мой. И сразу потом он умер. Говорит, не, я не буду так молиться. Peut-être qu'il a entendu quand il a dit, Seigneur, prends mon esprit. Après, il est décédé. Non, il dit, non, je ne vais pas prier comme ça. Я так и так, просто мысль. C'est juste une idée. Je Но который pense тоже juste имеет comme ça. право быть. Et qui a aussi le Потому что droit он был d'être там. prié. Он, когда говорит, что прими дух мой, Боже, прости им. Он же там был. Eh bien, lui aussi, il était là-bas quand il a dit, Seigneur, reçois mon Громким esprit. голосом. Он же услышал, наверное. Возможно, я не был там. Il s'est écrié, il était là-bas, il a entendu, mais il était là-bas. Но он Mais lui, не попросил, чтобы Бог взял дух. il n'a pas demandé que le Seigneur puisse reprendre son esprit. Библия говорит нам, что взяли его, принесли в Синедрион, чтобы укоротить, потому что времени уже все, и он потребовал суда у Кесарева. Et la Bible déclare qu'on l'a pris, on l'a mené au Sinédrin, il a demandé à ce qu'il soit jugé par César. То есть, хотя там был фест, который мог, как бы областной суд, он говорит, нет, я не хочу областной, я римлянин, я хочу, чтобы именно самый главный, вот самый главный, именно он меня судил. Et bien qu'il y avait le juge régional qui était à Éphèse, il a dit non, je veux le plus grand, que lui puisse me juger. Окей, и потом ночью ангел явился ему, Et la nuit, l'ange lui est apparu, и ангел говорит ему, et l'ange lui a не dit, бойся, Павел, ne crains rien, Paul, ты дойдешь до Рима. et tu arriveras jusqu'à Rime. Ты до Рима дойдешь, не бойся. Tu arriveras jusqu'à Rome. Знаете, он знал уже, что он до Рима доберется. Et lui, il savait qu'il va arriver jusqu'à Rome. И когда они, я сокращаю, насколько могу, когда они плавали, Et je fais le résumé rapidement par rapport au temps. Et quand il naviguait, там было сильное кораблекрушение. et il y avait un grand naufrage qui était là. И там написано, что сотник, то есть военный, который их сопровождал, потому что они были заключенными, Et il est écrit le soldat qui les accompagnait parce qu'ils étaient des prisonniers, Центурион. et le centurion. И он больше доверял словам Кормчу, нежели словам Павла. Il avait plus confiance aux paroles Du capitaine. que les paroles Capitaine que du déclarait l'apôtre Paul. И люди там начали паниковать. Умрем, все. Et les gens Это было commençaient à как смерть, paniquer на самом деле. que nous allons mourir parce qu'ils voyaient qu'il y avait la mort. Павел сказал, ребята, все меня слушайте, пожалуйста. Et l'apôtre Paul a dit, les amis, écoutez-moi vous tous là. Мы не умрем. Nous n'allons pas mourir. Никто не умрет. Personne ne va mourir. Даже волос не упадет. Даже волос не упадет. он Même говорит. les cheveux ne vont pas tomber de vos têtes. А почему? Il dit pourquoi? Потому что я Parce que moi, должен предстать перед Кесарем. je dois apparaître devant César. То есть пока миссия не выполнена, я не умру. Tant que je n'ai pas accompli la mission, je ne vais pas mourir. Он знал, что он должен прийти до Кесаря. Il savait qu'il devrait arriver devant César. Он знал об этом. Il savait Он cela. говорит, никто не умрет. Il dit personne ne va mourir. Никто не умрет. Personne ne va mourir. И я сокращал все, и в конце концов они доплыли там. Et je résume, et ils sont arrivés là-bas. Последний стих, который я читаю стихи. Le dernier verset que je lis, Я сократил как могу, святые Божьи люди, пожалуйста. j'ai résumé comme je peux. Я знаю, что вы сильно не обижаетесь, но все я сократил как могу. Je sais que vous n'êtes pas tellement fâchés là. Смотрите. Притч 18. Je prends le Проверб. Proverbe chapitre 18, 21, 21, 22. le verset 21-22. Смерть и жизнь во власти языка.
La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. І люблячи його вкусять от плодов его. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Вот, 27 не будем. Это не случайно сказал. Bon, l'autre, on ne va pas lire, je le dis seulement comme ça. Мы читаем 21. On lit le verset 21. Смерть и жизнь во власти языка. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. И Яков говорит нам, что наш язык это такой как член нашего тела, в таком месте расположено, что от него многое происходит. Et l'apôtre Jacques dit que la langue est un membre de notre corps qui peut faire beaucoup de choses. Смерть и жизнь во власти языка. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Что ты говоришь о себе? Ce que tu déclares par rapport à toi, Провозглашай жизнь. tu dois déclarer la vie. Говори благословение. Parle des bénédictions. Говори процветание. Déclare le succès. Говори победа. Déclare Послушай, la victoire. что ты смерть и жизнь во власти неверы языка. Что ты говоришь, это то, что ты будешь иметь. Ce que tu déclares, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Pas de la foi, mais de ce que tu déclares. Амин. Amen. Конечно, вера нужна. Но если Это ты например, веришь, foi. ты можешь быть человеком веры, как Стефан. Но если ты скажешь, Господь, я хочу умереть, послушайте. Si tu crois, tu es une personne de foi comme Stéphane, tu peux dire Seigneur, je veux mourir. Человек, ты окутываешь себе словам уст твоих. Tu vas t'enrouler avec les paroles de ta langue. Это Библия говорит об C'est la этом. Bible qui déclare. cela. Поэтому, проходя трудности, Voilà pourquoi quand tu passes les difficultés, проходя страдания, quand tu passes les moments difficiles, трудности в семье, на работе, с братьями, с кем-то, со здоровьем, следи за тем, что ты говоришь. les difficultés au travail, dans la famille, avec les frères, fais attention à ce que tu déclares. Что ты говоришь? Qu'est-ce que tu déclares? Потому что не то, что ты думаешь, будет, а будет именно то, что ты говоришь, потому что ты пророк своей судьбы. Пророк, он провозглашает и потом сбивается то, что он говорит. Parce que ce qui va arriver, ce n'est pas ce que tu penses, c'est ce que tu dis. Tu es le prophète de ta vie. Ce qui arrive, c'est ce que le prophète a prononcé. Что ты говоришь в своей жизни? Qu'est-ce que tu déclares Что dans ты ta vie? пророчествуешь себе самому? Qu'est-ce que tu prophétises pour ta famille toi-même? Следи за этим. Fais attention à ce que tu dis. Что ты говоришь? Qu'est-ce que tu Что déclares? я говорю? Qu'est-ce que je Давайте déclare? встанем, дорогая церковь. Mettons-nous ensemble, cher. Ты пророк своей Tu жизни. es le prophète de ta vie. Ты пророк своей судьбы. Tu es le prophète de ta destinée. Жизнь и смерть во власти языка. La vie et la mort est au pouvoir de la langue. Что мы говорим? Qu'est-ce que vous Я déclarez? знаю, что всему свое время под небом. Je sais que toute chose a son temps sous les cieux. Но послушайте, когда ты знаешь волю Божью по отношению к твоей жизни, Et quand tu connais la volonté de Dieu par rapport à ta vie, ты не возьмешь то, что приблизительно. tu ne prends pas ce qui est à peu près. Я думаю, что, наверное, я уже исполнил, поэтому не, наверное, нет. Я хочу быть уверен, что Боже, я исполнил. Je pense que j'ai déjà accompli. Non, pas je pense que. Mais je dois être convaincu que Как j'ai Иисус accompli. молится, Евангелие Иоанна 17 главу. Comme Jésus priait dans l'évangile de Jean, le chapitre 17. Господь, Отче, я исполнил волю Твою. Il dit, Père, j'ai accompli ta volonté, maintenant je m'en vais. Я, дорогой, еще не исполнил волю Je n'ai Божью до pas encore конца. accompli jusqu'à la fin. Ты еще не исполнил волю Божью до конца. Toi, tu n'as pas Ты еще не encore исполнил волю accompli Божью до jusqu'à la конца. fin. И ты тоже. Et И toi ты. aussi. Мы все еще. Может быть, Tous. кто-то знает, что он не исполнил. Это твоя проблема. Я Je sais que еще tu as accompli, не je ne sais pas. исполнил. Je n'ai pas encore accompli la volonté de Dieu. Поэтому мы должны жить. Voilà pourquoi tu dois vivre. Ты должен быть благословленным. Tu dois être béni. Ты сильный. Tu Ты es сильная. fort. Tu es forte. Жизнь La vie и смерть et la во mort власть языка. est au pouvoir de la langue. Господь Иисус нам показал это. Le Seigneur Jésus-Christ a Я montré все cela. совершил. J'ai tout accompli. Теперь, Maintenant. Господи, прими Дух мой. Seigneur, reçois mon esprit. До этого хотели бить его, хотели схватить. Написано, что выводили его, он проходил мимо среди них. Они как бы стояли, и он просто проходил. Вывели за гору, на горе, чтобы скинуть. Он посмотрел на них. Еще не время, ребята. De cela, ils l'ont pris, ils l'ont amené vers la montagne, ils voulaient le jeter. Il est passé parmi eux parce qu'il dit, les amis, c'est pas encore mon temps. Еще не время. C'est pas encore mon temps. Еще не время. C'est pas encore mon temps. Не приближай это время. Et ce temps Sam. ne rapproche pas ce temps toi-même. Иди со временем, в ногу со временем. Va par rapport au temps de Dieu. Делай то, что Бог от тебя ожидает. Fais ce que le Seigneur attend Служи de toi. Богу. Sers le Seigneur. Имей правильные слова. Et des bonnes paroles. Проблемы в доме, в семье, нет разницы. Следи, что ты говоришь о себе. проблемы Что à la ты говоришь maison. для твоей семьи. Что ты говоришь.
les problèmes à la maison. Fais attention à ce que tu déclares. Iba будет насыщаться. Et la personne sera remplie. Насыщаться. Ты сколько насыщения? Кушать, вот, вкушать. Ты будешь есть от плодов уст твоих. Ça veut dire quoi remplir? Ça veut dire que tu vas manger du fruit de ta langue. Значит, наш язык, он готовит еду, он готовит что-то, которое он тебе подаст для еды, значит. C'est-à-dire que notre langue prépare la nourriture qui va te donner pour manger. То, что мы говорим, это то, что мы готовим. Tout ce que nous disons, c'est ce que nous préparons. Потом мы это вкушаем. Après, nous le mangeons. Поэтому будь осторожен, будь внимателен. Voilà pourquoi fais attention, sois attentif. Что мы говорим? Qu'est-ce que nous déclarons? Что мы говорим? Qu'est-ce que nous Ты déclarons? пророк своей судьбы. Tu es le prophète de ta destinée. Я пророк своей судьбы. Je suis le prophète de ma destinée. Всему свое время под небом. Tout à son temps, toutes choses sous les cieux. Я не говорю, что мы не умрем. В свое время Бог знает. En son temps, Dieu connaît. Важно каждый день быть готовым. Ce qui est important, que chacun soit prêt. Ходить пред Ним. Que tu marches devant le Seigneur. Служить Ему. De le servir. Бог знает. Le Seigneur connaît. Ну послушай. Mais écoute, Даже если взять самая маленькая статистика, même si on prend 78 лет, это самое маленькое, которое Бог дает нам. le Seigneur nous donne le minimum 80 ans. 78 лет, это то, что Библия, это маленькое, извини. 70 ans, le minimum. Но Бог не говорит, что вы обязаны в 70-80 лет. Le Seigneur n'a pas dit que vous Это êtes obligé. минимальное, C'est которое le minimum праведник que, ты должен пройти. comme juste tu peux passer. Святые, Les saints, власть у тебя. le pouvoir t'appartient. Корабль большой. Le bateau est grand, Это как наша жизнь. c'est comme notre vie. Такой большой. Такая всего. Там и работа, и дома, Il и y a то. et le travail. Маленький язычок. Mais un petit membre qui est la langue, Все творит. il peut accomplir tout. Он направляет. Il dirige. Он направляет. Il dirige. То, что ты говоришь, Ce que это tu по тому déclares, направлению ты пойдешь. c'est la direction par laquelle tu vas aller. Давайте помолимся. Maintenant, nous, on va Мы prier. будем благодарить Господа Nous allons remercier le Seigneur за то, du fait que, что на самом деле en réalité, мы имеем жизнь от Него. nous avons la vie de sa part. Мы не имеем проклятия, мы имеем благословение. Nous avons la bénédiction. Мы не имеем нищету, мы имеем процветание. Nous avons la richesse et non le Мы manque. не имеем болезни, мы имеем здоровье. Nous n'avons pas la maladie, mais nous avons la santé. Послушайте, Écoute. мы не имеем беспокойства, мы имеем мир. Nous avons la paix, nous n'avons pas de troubles. Просто молись. Prie. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, nous te remercions. за все, что Ты совершил на кресте ради Tout нас. ce que tu as compris à la croix. Мы благодарим за жизнь, которую мы Nous имеем. te remercions de la vie que nous Мы avions. благодарим, Господь, за то, что проходя долины, проходя трудности, когда камни летят на нас, мы можем продолжать уповать и смотреть на Тебя. Nous te remercions quand nous passons des moments difficiles, quand nous sommes lapidés, nous pouvons regarder à toi. Когда камни проклятия летят на нас, Et quand les pierres de la malédiction sont когда sur nous, камни болезни летят на нас, et quand les pierres de la maladie камни sont sur nous, разочарования, quand les pierres камни страха. quand les pierres Господь, мы de la peur, стоим твердо, мы говорим, мы будем жить, мы будем возвещать дела Божьи, мы будем жить, мы не умрем, но мы будем жить и возвещать дела Божьи. et nous déclarons, Seigneur, que nous n'allons pas mourir, nous allons vivre, nous allons témoigner de tes œuvres. Псалмопевец говорит, Le psalmiste déclare, и он не просто говорит, что мы будем возвещать, он говорит, я не умру, но буду жить. il ne dit pas seulement qu'il déclare, il dit, je ne vais pas mourir, mais je vais vivre. Другими словами, он аннулирует приговор смертельный. Он говорит, я не умру, но я буду жить и я буду возвещать. En d'autres mots, ça veut dire qu'il annule le jugement de la mort pour dire que je ne vais pas mourir, je vais vivre. Поэтому стой на Слове Божьем. Voilà pourquoi mets-toi debout sur la parole de Dieu. Стой на Слове. Mets-toi sur la parole. Давайте мы вместе будем стоять на Слове. Nous allons tous ensemble mettre debout sur la parole. О, рандабороло секеребро сокория багабелебелесея. О, Господь, мы прославляем Тебя, риндоробороло сория габелебелея. О, римашинда карегебро сотолия факабелелесея. Господь, слава, слава, слава Тебе. Эндоробо сондория габелебелебелея. Жизнь Божья
в нас. Жизнь в церкви. Мы разрушаем всякую смерть. Мы идем против всякой смерти во имя Иисуса Христа. Мы идем против духа смерти во имя Иисуса. Мы говорим жизнь. Мы говорим жизнь. Мы говорим жизнь во имя Иисуса. Мы говорим жизнь. Мы говорим жизнь. Мы говорим жизнь. Мы говорим жизнь в церкви для наших братьев и сестер. Боже, мы говорим жизнь. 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 Пусть жизнь побеждает всякую смерть. Que la vie puisse avoir la victoire sur toute Пусть жизнь побеждает смерть. Que la vie vainc la mort. Пусть жизнь изгоняет смерть. Que la vie éloigne la mort. Пусть жизнь поглощает смерть. Que la vie Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса Христа. Дай Богу большую славу. clame pour le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. О, святые, есть жизнь. Il y a la vie. Борись за жизнь. Стой за обетование Божие. Стой за Божье обетование. Божье обещание. Стой на этом. То, что Бог сказал. Мы не умрем раньше времени. Мы не умрем раньше времени. Ты не умрешь раньше времени. Стой за жизнь. Mais pour la vie. Стой за жизнь. Mets-toi debout Не pour la vie. согласись умереть раньше времени. Не согласись сдаваться. Не согласись жить в нищете. Не соглашайся. Стой твердо. Бог богов. Он верен. Il est fidèle. Не соглашайся. Срази свою семью. Не сдавайся. Не говори, о, ничего не получается. Получится. Стой твердо. Не соглашайся. N'accepte pas. Следи за словами. Fais attention à ce que tu Смотри, déclares. что ты говоришь. Dis, regarde ce que И tu твердо déclares. стой. Et de mettre sa façon Аллилуйя. faire. Alléluia. Аллилуйя. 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 Бог благ. Le Seigneur И est Он bon. прекрасен. Il est Аминь. merveilleux. Слава Богу, святые Gloire à Божьи Dieu, люди. les saints de Dieu. Пусть Бог благословит каждого из нас и Et que le хранит Seigneur нас. bénisse chacun. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.